Половина здесь, половина в пещере паукана. Ой, паукана, в пещере бомба. Айс на комнату. Эльмут. Ага. Пацаны, Ратибора никто не видел. Все понял. Все в земле. Да, всех. Пулик на ближних, конечно, покруче, чем User joined your ВСС. channel. Всем привет. User left your channel. Все, сдулись что-то нахуй. Да где? Тут один только на респе. Внутри в пещере прям двое. Где? Или трое даже. Сука, он ядом стреляет. Да. Все лежат там. Без безопаски на Д. На респе прям стоит, блядь, без безопаски. На Д ник у него. Ну, я же говорил. Сзади, Скалинчик. С дороги, въебал, сейчас его сниму. Вернулся. Чё, как там, зажим идет? Нормально. Здесь вот дороги сколько. Блин, двое мне сразу сложило. Там Сахалинчик идет. Сахалинчик с этого идет. Не видно. Идет, только что сложил меня. Халинчик откуда идет? Вот, возле спиногрыза где-то был тут. Может, чухнул на дорогу. Он уже на респе, Сахалинчик. Не А, переживай. ну Он же пробежал. Нифига он. Блядь, туман этот ебучий. Держим их до утра. Да. Не спим. У меня аж 1500 патронов, ебать, это, блядь, сука, на 3 часа нахуй их ебашит. У меня еще 1500 есть. User joined your channel. Умер, не. User was moved to your Нет, в channel. сторону этого паукана идет. User left your channel. А куда вас сложили? О, здорово всех. Здорово.
Жильца вернули, пацаны? В них уже не Нихера выпадает себе, ничего. там как крысы бегут из пещеры. Юнес Хера на один коме. выбегает. Минус. Тут, короче, и Леха, и этот еще какой-то пытаются выйти из пещеры. Сахалинчик минус. У него клизер ВСС, блядь, не мог слить меня. У кого аптечка есть лишняя? Buddy joined your channel. Здорово. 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 Народ, а шиза почем стоит сейчас? Ну, ноги и тело. Ноги 500 где-то, 550. А тело там что-то 700, 750. Хочешь На мне объяснить, не что надо. я- Попал, смотрите. По-моему, под щитами, под чем угодно. Я по 19 у него с пулика выбивал. Ратибор в пещеру, короче, бомбосов попиздил. А чё за лента все А, просто тут дальневосточников наказываем. Просто Просто тут они такая набежали. Присоединяйся, прибегай. Там что-то интересное будет. Ну как мало. В пещере бандитов пытаются выйти. Останьтесь на респе кто-нибудь. Из варов нету вообще никого на респе. Один только. Вы говорите, с какой стороны идут. Ну, блядь, я не вижу. На респе нет никого. Я там по елкам чухнул. Ну, два тела здесь сидят на респе и все. Buddy left your channel. Туман еще не видно ни хера. Перезайди. Так, на респе трое уже. Заебись. Ну, нифига, все равно туман. А чё это рядом с контегами варовскими? Копия 1, блядь, копия 2. Чё за бред? Хуй знает. Типа такой контекст уже есть, это типа копия 1. Пацаны в барах. Адеев тут, блядь. Ну ебаный. Хеликс? Я нет. Хеликси? Что тут? Тут я. Со стороны паукана нет никого. User disconnected from your channel. Так они ложатся, я ж тут со снайпой сижу. Они только выходят и ложатся.
Юнца, гасите! Ай, не меня же! Так, я курить, пацан, отошел. Юнец где? Где юнец? На костре он. Угу. Не потерять никого. Давайте напишем, зовите маму, чтобы забрали вас. Блять, рам на коме. Уходит в сторону гуру, скотина. Сейчас догоню его. Тут выбегают из паукана. Ты ёпта. Рама вернул. Я отойду. Они к паукану отходят тихонько. Вернул Илюху. Откуда? А, все слышь. Сейчас ищу его. Я просто за елками сам. Залил его. User disconnected from your channel. Сейчас попробую встретить. Там, по-моему, один должен быть в паукане. Так они мне трое ломятся из пещеры, я их хуярю, они не выходят. Да, они выйти не могут. Ратибор, блядь, еще какие-то два хуя там непонятно не блядь. Ну, он один раз у тебя выбежал, я его там встретил на выходе. Хули этот долбоёб, блядь, без прицела стреляет, типа нагибатор, блядь. Опа, Сахалинчик на санаторке, пацаны, Сахалинчик на санаторке. User joined your channel. Тики, там не Да. закончили Опа! стреляться. Ребят, пришел Димасик какой-то. На мне, на спиногрызе, тоже фулл шизи. Ну, почти фулл шизи. Он меня Тики, ты резал. тут?
Герза пришел. Не пускайте их сюда нахер. Он с вулкана, походу. User left your channel. User left your channel. Все повыходи. Пусть подберет. Бомж. Ой, кто тебя урам отправил? Сейчас приду за ним. Теперь моя очередь лететь обратно на костер. А где он именно? Что, прям в самом санатории? Патроны кончились, мы все отобрали у них. User in your channel timed out. Что-то тут люди что-то выходят да вылетают. Может написать ему, усвоили урок? Что, в наших стрелять нельзя. User joined your channel. User left your channel. User entered your channel. Сейчас пробегусь, посмотрю. Что там они из пещеры бандитов еще пытаются выйти? Да вот только занял позицию, отходил попить воды. А Тимур у меня тут вломился и какой-то длинный ник английский, хуй знает. Смотрите, конечно, здесь на распетку вышли. А что, они из пещеры уже свалили? Герза на мне в пещеру идет. В пещеру идет. С дороги откуда-то, так я не понял откуда. Он уже в пещеру зашел. А, этот костер, походу, обошел вообще. Где я? Здесь я чё? Блин, я как раз перезаряжался, заебись вообще.
Они уходят на гору, но наверх User дальневосточники, entered двое. your channel. Одного залил. Я его не вижу, он пропал. Сука, как тараканы разбегаются во все стороны, блядь. Он куда-то к домику убежал. Немец либо охнулся, либо съебался. Урам, Урам, в мою сторону смотри. Урам, Смити, в мою бери. сторону прямо на тебя бежит юнец. Тебя фан может залезть. Илюху убил, он шел с этого домика тут. Все убили. Заебись. Тут деревянный домик рядом не дает безопаску. Ну точнее этот сейф. Ну все, значит я отправил Илюху к вам. Люха здесь. Ну я их сейчас залил двоих тут. Залил, залил его. Дальневосточный тоже. Там, подожди, там сверху еще этот должен быть, блядь. Юнец 76. Ща ищу тут. Они уходят в пещеру? Фаня, ты тут? Тут какой-то одиночка голубой. Ребята, а чё за херня над контейнерами купола всегда пишется? Тут какие-то одиночки набежали, ребят. Сахарник слил, слышь? На паука. Ребят, вопросик такой. Почему User Он joined your channel. откуда-то залил меня. Блядь, кто-то в пещеру успел из них пройти. Там Фаня навстречу идет. А, это одиночки. Виногрыз, я это залил, кто тебя User left your разбирает. channel. Окей, отлично. О, смотри, Илюха на пауке слил. Паук, на тебя Румпельштильцин пошел куда-то в ту сторону. Шел, не дошел. Решили попытать счастье, отходя в это. Они к бандитам тихонько в пещеру ходят. Шредер встречает, тут они где-то в кустах. Ага. На мне, на мне, на мне. Виногрыз, на меня. Да где? Я его не видел. User joined your channel. Тут ни хера не видел. Сейчас догоню. Надо что-то поярче тут свет включить. Вы еще там стреляетесь? Да. Их тут больше набежало. Забегает Смити. У меня как назло свет выключил.
Они тут как крысы забегали со стороны этого. Тут еще одиночки. Мне на патроны купить. Ой, тут еще шорох пришел. Там Илюхадин оставался, добей. Гимнастичку надо какую-нибудь. Я за патронами. Кому аптечку одну могу дать. Хотя бы маленькую. На костре с красным ником, этот, штурм, хотел сказать, это. Заливаю, смотри их. Сейчас, секунду, погоди. Я тут заливаю просто всяких. С красным ником. Что-то они Бля, пошли. давай. Гюрза, смотри, выходит, Дастик выходит. Бросай под себя. Сейчас. Уронил. Взял, спасибо. Огромнейшая просто, есть чем лечиться теперь. Она сейчас быстро, конечно, уйдет. А вот надо просто взять это и на базе это. Оба, один дальнего в сторону развалин вот этих зданий. Сахалинника задвинул. Конец-то утро. Ну, точнее, светает. Сори. Там мимо тебя бежал, блин, я это очередь дал. Пиздец. User joined your channel. Ой, бухой красный бери. Так, смотрите, короче, один по направлению, вот где отверженные, вот в ту сторону там, в дальних елках, это, с правой стороны сидит. Виногрыз. Да. Подгони патроны или нихуя. У меня НАТО. Я им купил. Все, взял. Смотри на паука. Могу тебе для МСТ дать 17 патронов? Кто может на МСТ патрон подкинуть? Мод. Иди сюда. Иди сюда, Вот я тебе сюда. скину 17 патронов. Ох, целых 17 патрон. Да. Больше половины обоймы. Урам убил Сан-Клод? Да, убил. Саня Дикий, ты отмываться побежал? Да.